Старый хрен. Глава 4. Земельный участок деда Василия был всего 8 соток. Одну его половину занимали дом и двор, где находились баня, сарай и колодец. Второй – огород. На нашем огороде было тесно, как на корабле. Поэтому многие игры проходили у Славика Лохно. Его большой старинный особняк располагался на территории аж на в целый гектар. Для того, чтобы общаться по телефонной связи, как в Тимуре и его команде, между нашими чердаками были протянуты провода с наушниками. Старый металлический умывальник во дворе у Лохно мы подвесили вверх тормашками и нарекли «Царь-колокол». Но в отличие от именитого московского тезки, который не звонил ни разу, наш рукомойник бренчал не переставая. Всякий раз, когда требовалось провести секретные переговоры, Славик, что есть мочи, дубасил по умывальнику молотком. Его дребезжание разносилось не только по нашей улице Карла Маркса, но и по всем ближайшим переулкам. Заслышав пронзительное лязганье, соседи выбегали посмотреть, не случился ли где пожар. Мы же, сломя голову, мчались на свои чердаки. Под крышей между ветчинными окорками и связками сушеных лещей дислоцировался мой узел связи. А внизу жил своей размеренной жизнью наш добрый дом. Этот уютный деревянный дом Василий Ильич построил сам. В нем были зал, столовая, 2 спальни, кухня, коридор, кладовка и пара погребов. Все здесь было сделано золотыми руками деда Василия. И от этого дом казался живым. А мамуля навела в комнатах такую чистоту, что соседи боялись и шагу ступить. Не только по сверкающим полам, но и по домотканным половикам. Порядок создается жизнью, но сам он жизни не создает. Дорожки вокруг дома были аккуратно забетонированы, на клумбах благоухали розы и пионы, из палисадника выглядывали на улицу диковинные цветы. Вдоль забора живой оградой разрослись кусты лилово-голубой сирени и белоснежного жасмина. Возле 7-метрового колодца, выкопанного Василием Ильичем, было оборудовано специальное место для чистки рыбы. Здесь мы отмывали свой улов в 7 водах, чтобы из него ушел запах бузы и привкус тины. Огород был вотчиной Ольги Александровны. На своих 4 сотках она засадила каждый квадратный сантиметр. В осадуле в огороде росли 2 огромные груши, 6 больших яблонь, сливы и вишни, а по краям сплошной стеной стояли кусты смородины и крыжовника. В самом центре возвышался парник для помидоров, вокруг которого тесными рядами выстроились грядки. На них росли огурцы, морковка, горох, салат, щавель, всевозможные зелень и, конечно же, клубника. Оставшаяся часть земли засаживалась картофелем. На границах огородного рая, словно древние стражи, стояли 2 вековечных дуба, поселившихся здесь еще до нашествия Наполеона. Мы жили тихо, мирно и вполне счастливо. Да вот только распоясался в нашем уделе Змей Горыныч, старый хрен. Хрен всегда водился у нас и был излюбленной приправой. Но этот аспид посмел вырасти прямо по центру огорода, на несанкционированной мамулей территории. Затенял соседние грядки и был раскидистым, как дерево. Мы неоднократно срубали его под самый хренокорень, выкапывали и травили, но хрен вырастал вновь и вновь, словно отрубленные головы Горыныча. Мамуля то и дело катила бочку на наглое растение, поправшее образцовый огородный строй. Наконец деду надоели жалобы хозяйки, и он решил окончательно и бесповоротно изничтожить строптивый корнеплод. К операции по ликвидации огородного оккупанта был привлечен и я. По мудрому рассуждению Сент-Экзюпери, величие всякого ремесла, быть может, прежде всего в том и состоит, что оно объединяет людей. Ибо ничего нет в мире драгоценнее уз, соединяющих человека с человеком. Поздней осенью, когда урожай был собран, засолен, закатан и засушен, а подвалы, кладовка и чердак заполнены до самых краев, мы с дедом Василием вышли на битву с сорняком. Было принято радикальное решение – выкорчевать злостного огородного вредителя со всеми потрохами и навсегда покончить с его экспансией. Мы врывались все глубже и глубже, так что раскопали огромную яму, глубиной 3 и шириной 4 метра. Но не тут-то было. Злодейский корень уползал от нас в самые подземные недра.
Чтобы взбодриться, дед запевал, а я подхватывал. Ой, беда, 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 в огороде лебеда, в огороде лебеда, так себе и дует. Лебеда не беда, выпалю, пойду я. Мы пели и копали, копали и пели. Когда яма углубилась так, что зейгеровать с поверхности стало невозможно, дед Василий спустил меня вниз. И теперь я, как знатный шахтер, насыпал саперной лопаткой землю в ведра, а дед вытаскивал их на веревке. Я вгрызался в земную кору, но зловредному корню не было ни конца, ни края. Не исключено, что он вообще прорастал на другую сторону земли. Поздним вечером над забором выросла голова дяди Иосифа Артюха и полюбопытствовала. «Что, Василий Ильич, никак второй колодец роешь?» Дед Василий был так увлечен работой, что ничего не ответил. Когда зажглись первые звезды, мы решили остановиться. Но прежде чем уйти, засыпали дно ямы толстым слоем карбида и залили водой. От этого яма забулькала и зашипела, словно клубок змей. И оттуда, как из преисподней, повалил ядовитый дым. Вот теперь хрену точно кирдык, потирая руки, радовался я. «Весна покажет», – философски ответил дед. Зимой, намазывая на ветчину запашистый хрен, мы не раз вспоминали о своей истребительной операции. От ядрёна корня у меня наворачивались слезы, а дед Василий приговаривал: «Ешь хрен едуч, будешь живуч». Мы надеялись, что поверженный корень искоренен навеки и не будет больше досаждать маме Оле. Но когда пришла весна, первым на огороде зазеленел старый хрен. На карбиде, как на дрожжах, он вырос еще больше, более могучим и раскидистым. А вокруг него выстроилось молодое хреновое войско. Взирая на дружную хренора, дед Василий задумчиво почесал затылок. Да, вот у кого стоит поучиться живучести. Не зря говорят, хрен лопатой не вырубишь. А я понял, что хрен легко уничтожить за столом. В огороде же он просто непобедим. Особенно, если это старый хрен.